гуляем. Погода пока хорошая. На, иди сюда. Иди сюда. Это просто классное место, это другая планета, всем советую здесь побывать. Нас сопровождали классные ребята, им не можно доверить все, свою жизнь в том числе. Много от того, что, ну, от этой стихии, от того, что вообще, как это может быть, как, что такое реальные горы, да, вот. И такой всеми, как домашний Эльбрус. Какой он может быть, Саш, весной. Почему не взошли, как считаешь? Потому что он нас не пустил к себе в гости. В следующий раз, говорит, приходить. Но нам хватило. Это здорово. Спасибо, Саш. Масштаб впечатлил. Ну, впечатляет масштаб этого всего, и ты понимаешь, какая ты пылинка, песчинка в этом большом огромном мире. Ты никто, все, что создала природа, вселенная, это просто космос. Есть на что посмотреть.